Сейчас будем все играть в Майнкрафт. Творческий, да? Видите, что крутой, офигенный. Но у меня нет мода. Печаль, да? Сейчас я играю за этого. И хотите, я вам один прикол скажу. Вот один. Один прикольчик. Если вы хотите так сделать, то я вам дам вот такой конструктор. Мне кажется, круто, да? Очень круто. Очень круто. Думаю, что мне обойдется, нужно сделать вот это. Просто вот так делаете. Она будет гореть. Знаете почему? Она не горит. Она горит. Знаете почему? Потому что будет гореть. Лучше на ней не надо ставить факелы. И вообще, конечно, все сгорит. А лучше поставьте какого-то здорового камня, я уверен этого. Давайте проверим. Ну, вроде так. Вот в новом Майнкрафте есть печка новая. Если вам понравилась печка, нет, если вам понравилось это видео, поставьте лайк. Ну да. Еще, кстати, сюда поставьте. Ну, вот так вроде. Ну, так что если пока... вы хотите... Погоди, твоя. Если вы хотите сделать огромный дом, вот вам такая печка. Ну, камин. Ну да. Хотите сделать богатенький дом? Ну, если вы здесь хотите что-то сами сделать, что-то делайте. Ну, ладно. Всем пока. Всем пока. С вами был Джефф. С вами был Джек. Джефф. Ну, в Майнкрафте меня зовут Джефф, убийца. А меня по-настоящему имя Вильям Криксонов. С вами был Вильям Криксонов. Пока. Всем пока. Ставьте лайки. Отличные. И подписывайтесь на канал. Пока-пока-пока-пока. Ну, пока-пока. Понравилось вам или нет? Ставьте, подписывайтесь. Камин новый. Говно.